обжариваю одну луковицу золотистого цвета, потом добавляю один помидор, перемешиваю все и немножечко тушу, минуты 2-3. Добавляю соль, сахар, если помидор у вас вкусный, да, сладкий такой сочный, можно сахар не добавлять. Немножечко обжариваю, жидкости мало, я люблю прям помакать хлебушком в этот сок, поэтому добавляю немножечко воды. Вот так немножечко у меня тут тушится с водичкой. Все хорошо перемешиваю, тушится минуты 3-4 еще, потом добавляю 2 яйца и жду, когда белок схватится. И получается вот такая вот вкусная яичница.